Это на индивидуальном уровне через Facebook поставили информацию, что я еду к конкретным 12 детей, которые потеряли отцов, и что нужно помочь, это конкретные семьи, возраст, мальчик или девушка, и мои друзья, знакомые видели, что это, допустим, 7 лет мальчик, а значит он идет в школу, что-то нужно для школы, сладости и, и, и кошты передали. Вот таким образом И мне помогли здесь местные волонтеры. И мы поехали, все передали, все фотографировали, снимали. Вот ты, ты сейчас немножко пораешь, да? Фори? Да. Мангина? Да. А, что ты? Ангина. Ангина? Да. Горло болит. а почему? Холодное мороженое, морозило, холодное. Водичка после футбола. Да? Большой футболист? Футболист, да. Футболист. Секундочку. Будет добрый, добрый, да. Yeah. Я приезжаю уже почти 20 лет, и я вижу, что украинцы живут так же, как мы. Мы хотим работать, хотим жить, хотим играть в футбол, баскетбол, смотреть кино. мы не хотим воевать. Украинцы не, не, не хотели воевать. Они не хотели другие страны завоевывать. И в этом смысле мы, мы одинаковые, и агрессор для нас один. Человек вообще устроен так, что он до последнего верит, что будет лучше, чем хуже. И я думаю, в Украине тоже. Большинство украинцев видит, к чему готовится Россия, но надеется, что не будет этого. В Латвии также. Россия это как больной пациент. Ему нужны уколы. Но если ходить мимо и просто гладить с головку, это хорошего, хорошему результату не может довести. Я как журналист каждую неделю пишу. Как мы знаем, этот агрессор, ну, он большой большой опыт, работает как Геббельс, наподобие лж... это лжа, пропаганда, и против нее нужно работать. Работать как журналист честно, который приезжает, разговаривает с украинцами и эту информацию передавать. Это наш клад, мой клад, чтобы выстоять, чтобы победить их.